Привет. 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 Здравствуйте. Согреемся. Все акварин и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит, ветер зовут, развеет без цвета. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда, и если холода, раз ночь длинна, то жгут едва-едва и бегут из силы и дрова, зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак, этот чудак все сделает не так, и его костер зовется до небес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой костер сберег, он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, и все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но в этот час стало всем теплей. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня.